Пора собирать налоги. О, посмотрите-ка, кто здесь. Братец так, старый добродей, опять пошел делать доброе дело. Доброе утро, братец так. Это тебе, Ардо, от Робин Гуда. Дай Бог здоровья Робин Гуду. Это я, шериф. Спрячь скорее. Кто не спрятался, я не виноват. Приветствую вас, дорогие друзья. Я пришел собирать налоги. Шериф, смилуйся надо мной. У меня нога сломана в гипсе. Я с работой-то не справляюсь. Я знаю, Арт, но ты не справляешься с уплатой налогов. Да смилуйся же над ним, шериф. Неужели ты не видишь, что бедняга нездоров? Иди, Арт, сядь лучше и отдохни. Дай-ка я помогу тебе. Узнай, что там у тебя с ножкой. О, какая она тяжелая. Смотри-ка, что из нее выпало. Да, ну что ж, неужели ничего больше не осталось? Ты умница, Ардо, но принц Джон говорит, что уплата налогов весьма болезненное дело. Да ты злодей бессердечный, у тебя не сердце, а кремень. Ты свои проповеди прибереги, проповедник. Сегодня не воскресенье, и здесь не церковь. Меня называют жлоб, но это неправда. Я просто делаю свое дело. С днем рождения, с днем рождения. С днем рождения, дорогой косой. С днем рождения, с днем рождения. Ну что ж, сынок, красиво завязана эта коробочка. Да, мистер шериф, это мне подарок дню рождения подарили. Вижу. Может, откроешь? Ой, целый фартинг. У вас что, сердца нету? Мы так долго страдали и бедствовали, чтобы скопить ему этот подарок. Те, кто вместе копят, те и вместе платят. Не переживай, сынок. Принц Джон тебя тоже поздравляет с днем рождения. Подайте нищему. Что ж, у меня сегодня веселое утро. Продолжайте копить денежки.